20 лет это оркестр, на базе которого этот бенд работает. А бенд работает у нас третий год. Да, мы успели за это время взять гран-при в Ялтинском фестивале международном. Там и солистка наша Алена Шмелева тоже как вокалистка взяла гран-при. Вот, ну, с Крымом пока вопрос закончился. Слава Богу, что в Одессе это происходит, формат международного и так далее. Очень интересно и приятно здесь находиться. формат везде он одинаковый и джазовые музыканты очень похожие во всем мире все принципы вся жизнь очень все похоже, только они, они может больше играют ну, стандартную музыку другую, другие какие-нибудь странные больше фолка есть в джазе, а так в основном очень все демократично и похоже